многотысячной нашей зрительской аудитории. А зачем Можете С нашей многотысячной аудитории участников беспрецедентного детского действия на радость родителям и детям э, на виск э, присоединяется приглашенный гость Игорь Диденко. Давайте встретим его аплодисментами. Это я одно из умений хорошего сказочника, и вы это запомните на будущее. Это моя. Да, нет, это, это, моя книжка. Одно из умений... Это отлично. Я, кстати, у тебя и взял. Одно из умений хорошего сказочника – хорошо начать. А вначале лучше себя представить. Так, меня зовут Игорь. Давайте знакомиться. Как зовут? Василиса, соприклад... прекрасно. Тебя как зовут? Саша, красивое имя. А по батюшке? Александр Игоревич. А я тоже Игорь. Так, тебя как зовут? Миша Павлов. Миша Павлов. Красивое имя и звонкая фамилия. Так, знакомимся дальше. Ну, ты, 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 ты. Что обозначает такая яркая, яркая прическа? Петр. Ирокез. Ирокез, Иракес. кто возит у нас? Соответственно, ты в душе древний воин. Молодец. Так, кто ну, да. дальше? Я София нахуй. Принцесса. Да, София Принцесса. Прекрасно. Так, София Принцесса. Хорошо. Хорошо. Так, вновь пришедший в удивительной вязаной шапочке. Меня зовут Игорь. Я опоздал на знакомство. Как тебя зовут? Как? Красавец. Красиво. Ты только что пришел, все уже хлопали, тебе не хлопали. Похлопай быстренько. Все. Шапку снимай, к нам заходи. Так, так, кто у нас здесь дальше? Я опоздавший. Так, опоздавший, секунду. Ты еще, ты еще, не просто опоздавший, ты еще опередивший. Так, тебя как зовут? Василий. Василий. Называется Вася, только прибежал. Окей, присели, так дальше. Глеб, сколько лет? 10 лет, хорошо. У меня сын один <с> 16 лет, один 13 лет. Держи перед ним. Какой? Так, теперь внимание, поднимите, только честно. Вот только честно, честно. Во-первых, поднимите руки все, кто э, умеет говорить правду. Хотели? Все будут уметь, Не всегда говорить. я же не говорю всегда а, Умеют не говорить. Умеет говорить правду. Так, все, опустили руки. Спасибо. Теперь внимание вопрос. У нас будет не просто чтение с Игорем Зюденко, я потом его позову. У нас еще будет вопрос вопросов. Кто честно знает, кто такой троюродный брат? <связывая> так, только не так, хорошо. Только, ну, как, например, так, так не, в секундочку. Ну, да, да, я знаю. Руку с Я знаю. Да. Э, это да. не Теперь, честно. Не нет, честно, вы... честно, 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 честно. Итак, разбираемся в родстве. Троюродный брат это? Секундочку. Это? Ну, я? Да, рассказывай. Это брат, который, это внук брата бабушки или дедушки. Короче, это внук брата, это... ой, бабушки или дедушки. И брат, есть. Нет, Это, это если мама, э, есть сестра, а у сестры есть ребенок, и а у Друзья, все мы отчасти родственники друг друга. Спасибо. Так, так тогда, тогда, тогда окончательно. Если верить Так, хорошо, если верить в Библию. Так, а кому еще верить? Так, куда ну, мы Наверх поднимаемся. Как, вы, как зовут? Полина? Так, Полина, хорошо. Как зовут? Что там бубни среди родителей? Вот. Раз как подойду, как расхохочу. Так, как зовут? <продуктив> да, да? да? понятно, как их не услышал? Валечка. Валечка. Валечка, молодец, Валечка. Так, Валечка, присоединяйся к так, тихо. дальше как зовут? <звук> тихо, забыл, подожди, подскажи, где имя. Какое сегодня имя? Сегодня? Как сегодня? Да, да, да а завтра буду уже отбор, Василий, хорошо. Да, Так, подготовились? Я пока еще умудряюсь сдержать ваше внимание, Так, внимание уже рассыпается, это фокус, конструкция. Так. Как зовут? Нет,

Он, он капец, значит, вы сегодня вы значит, можете... значит, на арт-площадке эксперимент. Площадка, сегодня дома не капец, у все в на, У нас небольшой эксперимент, меня пригласили для того, чтобы почитать вам сказку. А Это, Это я никогда не делал, не потому что я не читал сказки своим детям, у меня их двое, и Иван. Я никогда не читал сказки в тот момент, когда тот момент, когда нас много. И нас еще и подслушивают взрослые. Да. Я принес с собой сказку Винни-Пухи все-все-все. Кто ее знает? <связывая> мне, кажется, мне кажется, она <связывая> <связывая> Мне кажется, что этот эксперимент у нас удастся. Этот эксперимент у нас удастся. Я могу начать читать при одном, при одном условии. Для того, чтобы сказку было интересно слушать, ее должны слушать все. Хорошо? Тихо. Да? Поехали. Итак. Тихо там. Синенко. Кто там жужукается в помещении? Выйдите из класса. Сейчас покажу. Игорь. Секундочку, давайте в видео правила. Кто разговаривать только в момент, когда перелистываем страницу. Хорошо? Ждем. Тишина. Закрыли глаза. Кого слышно? Никого. Хорошо. Слышать меня. Итак, поехали. ух и все, все, все. Глава первая, в которой мы познакомимся с винни пухом и несколькими пчелами. Но перед вами Винни Пух. Как видите, он спускается по лестнице вслед за своим другом Кристофером Робином. Головой вниз и, считывая ступеньки собственным статинком, просто другого способа сходить с лестницы он пока не знает. Иногда ему правда кажется, что можно бы найти какой-то другой способ, если бы он только мог на минутку пересчитать, да, перестать пукать и как следует сосредоточиться. Но, увы, сосредоточиться ему и не Как бы это ни было, вот он уже спустился и готов с вами познакомиться. Итак, Винни. Так бы было Винни Пух. А у нас получается Винни Пух. Очень приятно. Вас, вероятно, удивляет, почему его так странно зовут. А если бы вы знали английский, то удивились бы еще больше. Это необыкновенное имя ему подарил Кристофер Робин. Надо вам сказать, что когда-то Кристофер Робин был знаком О -о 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 -о! с одним лебедем на пруду, которого он звал Пух. Для лебедя это было очень подходящее имя, потому что если ты зовешь лебедя громко, фу, фу, внимание, а теперь здесь, хотим давайте все вместе подключим, позовем лебедя, фу, три, четыре, еще пух, раз, пух, Итак, если ты зовешь лебедя громко фу, а он не отвлекается, то ты всегда сможешь сделать вид, что ты просто по дорожку стрелял. Получается или нет? А ну да. А ну-ка еще раз. Три, четыре. И так, не стреляй, Стреляют город. Три, четыре. Получилось. Итак, а если ты звал его тихо, Это то все подумают, что ты просто подул себе под нос. Ну давайте тихо позовем. Кто-то зовет пинипуха? пуха кто зовет пинипуха? Итак, получается, лебедь потом куда-то делся, а имя осталось. И Кристофер Робин решил отдать это имя своему мобежонку, чтобы имя не пропадало зря. Не зря мы с познакомились с ним. А Винни так звали самую лучшую, самую добрую медведицу в зоологическом саду, которую очень-очень любил Кристофер Робин. Она очень-очень любила его. И ее ее ли назвали Винни честь Пуха, или Пуха назвали ее честь, теперь уже ну, никто не знает. Даже папа Кристофер Робина. Когда-то узнал, но ну, а теперь забыл. Слово Мишку теперь зовут. Все вместе скажем, как зовут Винни Пуха. А теперь, и теперь вы знаете почему. Иногда Винни Пуха любил вечерком во что-нибудь поиграть. А иногда Особенно, когда папа дома, он больше любит тихонько посидеть у огня и послушать какую-нибудь интересную сказку. Ну, как вы в нашем Я папа, я папа Кристофера Робина. А, а я Кристофер Робин. А, и Винни-Пух одновременно. Итак, поехали, пока еще не хочу Итак, папа, как насчет сказки? Спросил, как-то Кристофер Робин. Что насчет сказки? Спросил папа. Ну, ты бы не мог рассказать э, Винни-Пуху сказочку? Ему очень хочется. Может быть, ему бы, сказал папа. А какую ему хочется и про кого? Интересную и про него, конечно. Он ведь у нас такой медвежонок. Понимаю, сказал папа. Так, пожалуйста, пожалуйста, папочка, расскажи сказку. Попробую, сказал папа. И он попробовал мои впечатления, да. ну, живенько, сказки длинные. Дети слушают сказки в те моменты, когда им интересно. А в те моменты, когда им интересно, дети, как искреннее создание, не слушают сказки. Соответственно, умение чтеца создать такую атмосферу и найти такой метод повествования, который интересен детям. А если чтец читает, а детям не интересно, то это, извините за проблемы чтеца, а не детей. Вот так вот. с Игорем Диденко удался. Абсолютно.